Кто это стучит ко мне в дверь? А, это всего лишь Полина. Да ё-моё, достала уже. Оу, май, какая милашка. Кажись, Пу влюбился в Полину. И опять кто-то стучит ко мне в дверь. Ах, это снова Полина. Стоп, что? Почему вода протекает? А что это за дверью? Прости, я случайно. Теперь Пу отхватил люлей за то, что подсматривал за Полиной. И снова кто-то стучит. О нет, Полину укусила злая гадюка. Я помогу тебе. Нужно срочно высосать яд. Ха-ха-ха-ха. Теперь я Пу Дракула. И Полина, кажись, тоже.